Всем привет! И вы на канале... Ой, какое название я там хотел? Я уже не помню. И сегодня я, короче, снимаю видео... Моим котом. Моим любимым котом. Дай им 5. Мурзилочка. Мурзилочка. Извини. Ой, давай. Вот. Все, вот. Ставь, все, извини. Извини, мой крошку. Извини, мой маленький. Извини. Ладно, иди. Сейчас расскажу и поймаю тебя. Ой, шерсть у тебя вагон. Ладно. Итак, его зовут Мумс. Я думаю, ему 2 года. Он умеет ходить у меня. Тюк-тюк-тюк-тюк. Ладно, сейчас. Ну ладно, беги. Итак, у нас видео почти не вышло, но мы еще с ним встретимся. Итак. Сейчас, внимание его. Смотри, какая собака. Мус, смотри, какая собака. Пудилка. Мама, подержи. Вот. Ладно, беги. Я их догоню. Слушай, про дельфина песня. Я снимаю видео. Куда собрался? Тихо. Так, одевайся, идем на день рождения, идем, одеваемся. Итак, ребята, извините, пожалуйста. Я следующее видео сниму. Просто мы собираемся сегодня на день рождения. Так что пока-пока всем. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока-пока. И, кстати, вот один мальчик меня просил прокомментировать все его видео. Я, конечно, хочу, чтобы там он что-то мне посоветовал. Но он мне посоветовал, и я не могла. У него очень классное видео. Я хотела аж все лайки. Но если бы лайки, это другое дело. А вот комментировать, я там несколько видео, 4 или 5 вообще прокомментировала. У него там очень много видео, я даже не знаю. Ну, классное видео, правда. Так что всем пока-пока!